Нянин Хирар, Херметло, Тамашачияр. Сегодняшняя наша программа посвящена Всемирному дню борьбы с туберкулезом. И наша тема, соответственно, туберкулез и его профилактика. Туберкулез, или в народе его называют чахоткой, это инфекционное заболевание, вызываемое микобактерией туберкулеза. Чаще всего туберкулез поражает легкие, но может и развиваться и в других органах. Заразиться туберкулезом может каждый человек. Развитию этого заболевания способствуют такие факторы риска, как недостаточное и неправильное питание, стрессовые ситуации, плохие бытовые условия, такие вредные привычки, как курение, алкоголизм, наркомания, такие инфекции, как СПИД. Есть и некоторые хронические заболевания, которые также способствуют развитию туберкулеза. Это заболевания легочной системы, это сахарный диабет, это язвенная болезнь желудка. Источником инфекции являются больные люди. При чихании, при разговоре, при кашле больной туберкулезом распространяет капельки мокроты, в которых содержатся именно эти микобактерии туберкулеза. Можно заразиться, вдыхая этот воздух. Но чаще всего к туберкулезу приводит длительный семейный контакт. Наибольшему риску заражения подвержены члены семьи, больного, друзья и сослуживцы. Как же развивается это заболевание? При попадании туберкулезной палочки в организм начинается борьба между микробом и организмом. Защитные силы организма, это иммунитет, в большинстве случаев не дает туберкулезу развиваться. Поэтому микобактерии туберкулеза находятся в спящем состоянии в организме, инфицированного долгое время, и не приводят к болезни. Но если иммунитет ослаблен, или инфекция массивная, или постоянно поступает в организм человека, то в итоге заболевание может развиваться. Как же проявляется, каковы основные проявления этого заболевания? Туберкулез может начинаться и протекать бессимптомно. У части больных на начальных стадиях развиваются болезни признака, напоминающие простудные заболевания. В большинстве случаев болезнь развивается постепенно, и по мере его развития могут проявляться повышенная утомляемость, раздражительность, не поддающийся лечению кашель в течение 2-3 недель, снижение аппетита, потеря веса, раздражительность, повышение температуры до субфебрильных цифр, это 37,5-37,6 градусов, и ночная потливость. Как же мы выявляем туберкулез? Большое значение придается раннему выявлению туберкулеза. С этой целью проводится массовое флюорографическое обследование взрослого населения, начиная с 15-летнего возраста. Флюорографию нужно проходить не реже 1 раза в 2 года. А если человек страдает хроническими заболеваниями, состоит на диспансерном учете, то 1 раз в год, а в некоторых случаях и даже при необходимости 2 раза в год. У детей туберкулез выявляется с помощью иммунодиагностических проб. Это всем известная нам проба МАНТУ, которая проводит детям от года до 8 лет, и новый тест, Диаскин-тест, начинается с 8 лет. Значит, туберкулиновые пробы необходимо делать для раннего выявления туберкулеза, так как начальные его стадии протекают бессимптомно. Как же лечить туберкулез? Туберкулез – это серьезное заболевание, требует тщательного и длительного лечения под контролем врача. Лечение длится 6 месяцев и более, не допускается перерывы в лечении, потому что может возникнуть такие штаммы, более устойчивые к лекарствам, и которых практически лечить невозможно или очень трудно. Лечение у нас в нашей стране туберкулеза бесплатное. Но, как мы все знаем, лучше профилактикой заниматься, чем лечением. Так в чем же заключается профилактика туберкулеза? Профилактика туберкулеза начинается еще до рождения малыша. Все окружение беременной женщины – это и супруг, это и родители, и бабушки с дедушками. Все они должны пройти флюорообследование. Профилактика также продолжается в родильном доме. На 3-е сутки рождения здорового ребенка детям ставится БЦЖ,
Это прививка, которая предохраняет наших детей от туберкулеза. Еще санитарные такие правила существуют. Санитарная профилактика – это постоянная влажная уборка в помещении с применением дезинфицирующих средств, изоляция больного, предметов его обихода. Но детям и взрослым из группы контактов назначают профилактическое лечение противотуберкулезными препаратами в течение 3-6 месяцев для предупреждения развития заболевания. Спасибо вам за внимание. Будьте здоровы.